Во флагманской линейке Samsung незнающему покупателю запутаться проще простого. S7, S7 Edge в прошлом поколении были плюсы, да куча различных Active и так далее. Чтобы хоть как-то подогнать популярную линейку Note под одну нумерацию, Samsung решили прыгнуть выше головы и пропустили цифру 6, выпустив сразу Note 7. Ну или просто, чтобы не отставать от iPhone 7. Что такое Note 7? Это смесь Note 5 и S7 Edge. Смартфон впитал в себя как плюсы, так и минусы обоих устройств. Разбираемся. Дизайн. Объективно Note 7 неплох. Металлическая рамка, стекло спереди и сзади, кстати, Gorilla Glass 5-го поколения. Это первое устройство с таким обновлением, но и его поцарапать несложно, поверьте. Кроме того, впервые в линейке Note, если не считать Note Edge, Samsung изогнула края экрана. Телефон получился очень плавным со всех сторон, здесь нет острых граней. От этого он и удобный, и неудобный одновременно. В руке держать его приятно, но он немного скользкий. Что касается изогнутого экрана, то ни о каких функциональных преимуществах речи вообще не идет. Изгиб тут совсем небольшой и несет скорее дизайнерский замысел. Спереди Note 7 выглядит практически безрамочным, но тем не менее Edge-панель никуда не делась, ее по желанию можно использовать. Что касается частых ложных нажатий на экран, то, к большому сожалению, проблему эту не побороли, она есть. Да, их стало меньше, но они все равно случаются. Это чаще раздражает, чем приносит пользу, я бы даже так выразился. Это раздражает всегда. Ладно, идем дальше. Кнопку «Домой» утопили в корпус сильнее, чем на Note 5, и она до сих пор не сапфировая. А это означает, что царапины на клавише меню появятся уже спустя пару недель после покупки. К сканеру отпечатков пальцев претензий нет. Он, естественно, срабатывает мгновенно. И раз уж коснулись темы разблокировки, здесь появилась функция сканирования сетчатки глаза. Ага, как в шпионских фильмах. Вещь, прямо скажем, бесполезная, да и на ярком солнце работает через раз. Даже ночью лучше. Плюс на передней панели появилось дополнительное отверстие, портящее вид. Что в целом по дизайну и эргономике. Выглядит смартфон интересно, но и пачкается все так же мгновенно. Протирать придется много и часто. Это стекло. А стекло надоело. Даже Sony со своими бесконечными Omnibalance смартфонами уже отказались от стекла. В X-Performance, в XZ задняя крышка металлическая. Еще одно недоразумение — нижний торец. Да, мы все понимаем, что экран занимает много места, но если бы это был телефон от Apple, то Type-C, динамик и вход для наушников оказались бы по центру, это уж точно. Это, кстати, первый телефон Samsung с Type-C. Тут же можно заметить и стилус. Да, как же без этого? От воды Note 7 защищен по стандарту IP68. Но надо учитывать, что погружать его в воду глубоко и надолго совсем не стоит. Экран остался тот же, 5,7 дюйма с разрешением 2560 на 1440 пикселей, Super AMOLED. Это вновь лучшая OLED-матрица на рынке. Samsung избавились даже от шлейфа при быстрой анимации, очень похвально. А еще появился фильтр синего в настройках, это привычный нам ночной режим. Ну и как же не упомянуть про то, что в сравнении с iPhone 6s Plus и 7 Plus, Note 7 выглядит даже компактным, так как имеет меньший размер, что по высоте, что по ширине, но дисплей куда крупнее. Железо. Оперативной памяти 4 гигабайта, встроенной 64 и других версий нет. Есть слот для microSD до 256 гигабайт. Как обычно, есть две версии смартфона. с Exynos 8890 и со Snapdragon 820 для американского рынка. Соответственно, за графику отвечает Mali T880 и Adreno 530. По тестам Antutu Note 7 выдает около 135 тысяч баллов, что примерно так же, как у OnePlus 3, который находится на первом месте в официальном рейтинге Antutu. Но работает телефон на голову хуже, чем тот же OnePlus или даже Nexus 6P на 7-м Android. Анимации часто с обрывками, срабатывания не мгновенные. В общем, не сказать, что телефон молниеносный. После использования OnePlus 3 Note 7 ощущается черепашкой. И еще один момент. Лучше брать версию со Snapdragon 820. Он не греется, чуть быстрее, и оптимизация в играх куда лучше для графики Adreno, нежели Mali. Но понятное дело, что обе версии справляются с играми на 5 из 5. Дальше. Батарею поставили побольше, целых 3500 мАч, когда в Note 5 было 3000. Заряжать можно как от беспроводной зарядки, так и от шнура. От 0 до сотни за 90 минут. К слову, в коробку Samsung положили переходник с micro-USB на Type-C и OTG-насадку. Приятный бонус. Добавили множество функций энергосбережения, можно даже разрешение до HD снизить, а это вполне себе отличная тема для экономии. Главной особенностью линейки Note является стилус S Pen, ему уделили особое внимание. Во-первых, само перо немного изменилось, стало короче на 2,6 мм, а толщина наконечника уменьшилась с 1,6 до 0,7 мм.
теперь как шариковая ручка. Во-вторых, стилус защищен от воды, как и сам смартфон. А это значит, что его можно использовать прямо в воде. Непонятно зачем, но защита никогда лишней не бывала. Ну и в-третьих, в 2 раза увеличили диапазон степеней нажатия. Теперь 4096, цифра огромная. Для сравнения, у Apple Pen их всего 1024. Вот это вот мы ждали прям. В общем, можно делать настоящий шедевр анимации на таком аппарате. К тому же S Pen больше нельзя вставить обратной стороной, а это означает, что в устройстве он не застрянет. Конечно, значительно обновили программную часть, изменили шторку уведомлений, она стала и симпатичнее, и удобнее. Появилась функция Translate, которая переводит текст на 38 языках, а еще немного обновили функцию Always On. Прямо отсюда можно открывать уведомления и рисовать заметки на экране, которые в течение 24 часов будут отображаться. Камера точно такая же, как и в S7 Edge, основная на 12 мегапикселей. Есть лазерный автофокус и LED-вспышка. Камера снимает 4К видео в 30 FPS, 720p в 240 FPS. Сейчас это одна из лучших камер на рынке. Фотографии на нее выходят изумительные. Что касается фронталки, то она широкоугольная на 5 мегапикселей, тоже отличная. Note 7 работает на Android 6.0.1 Marshmallow с оболочкой Grace UX. Добавили защищенные папки, блокирующиеся пальцем или глазом, и даже свой Clean Master сделали по логике, и обновление до Android 7.0 должно быть до конца года. Но это Samsung, за них обещать не стоит. Note 7 будет продаваться в 4 цветовых решениях: голубой коралл, Gold Platinum, серебряный и Black Onyx. Знакомое название. На данный момент поставки приостановлены, но 28 сентября они будут возобновлены. В России устройство также ожидается по цене в 65 тысяч рублей. Вы спросите, почему Samsung свернули продажи? Очень просто. В мире произошло около 100 случаев возгорания устройства при зарядке. Многие авиакомпании не пускают пассажиров с Note 7 на борт самолета, а Samsung уже потеряла десятки миллиардов долларов из-за такого провала. Итак, какие выводы? Хочется отметить, что Note 7 это, во-первых, не совсем флагман, а просто увеличенный S7 Edge со стилусом. Нет, понятно, что по сути это флагман, да, но он не лучше предыдущего аппарата. Не 6 гигабайт оперативной памяти тебе, не новенького Snapdragon 821. И за 65 тысяч дороговато. Из-за изогнутого дисплея, из-за взрывоопасной батареи, из-за не самой быстрой системы, из-за старого дизайна и всего остального, этот телефон не кажется оправданной покупкой сегодня. Да, он однозначно хороший, это однозначно одно из лучших устройств на Android сегодня. Но, сами понимаете, репутация у данного аппарата уже испорчена.